Здравствуйте, я Андрей Васильев. Сегодня я вам расскажу про легендарные топливные блоки премиальной марки Good Fire. Кстати, почему легендарные? В моем понимании легенда всегда обрастает какой-то историей. Эту технологию производства этих топливных блоков Good Fire мы отрабатывали 3 года. Различные проходили тесты, применяли различные технологии. И сейчас я могу с гордостью их представить и сказать, что это работает надежно. Здравствуйте, дорогие друзья! Я Андрей Васильев, и сегодня я вам расскажу про топливный блок Good Fire 1800 МУ. Из чего он состоит? Так, впрочем, и все топливные блоки сделаны по этой технологии. Внешний корпус из стали оборудован специальными отверстиями, которые прикрепляются к внешней лицевой панели на шестигранниках. За счет этого выдерживается термический изгиб при горении топливного блока. Сам топливный блок сварен лазером, достигается стопроцентная герметичность. Вот вы видите постоянный цельный шов. Вот его вставляем. И в зависимости от длины вот эти шестигранники вкручиваются в тело внешнего корпуса. За счет этого достигается дополнительная жесткость всей конструкции. И поверьте, это работает. Хотел бы заметить, что все топливные блоки семейства Good Fire оборудуются встроенным пламя-гасителем. Это очень удобно как с точки зрения безопасности, так и с точки зрения декорирования верхней лицевой панели камнями или керамическими дровами. Топливный блок Good Fire 1800 МУ мы рекомендуем устанавливать в помещениях с площадью от 72 квадратных метров. Его емкость заправочного топливного блока 6 литров. Среднее время горения 3,5 часа. Тепловая мощность 12,6 киловатта в час. Все топливные блоки Good Fire сделаны по технологии Iron Grip и LaserTech. Несколько практических советов. Для чего этот топливный блок, собственно-то, нужен? Во-первых, вы можете собственными руками сделать биокамин в своей квартире. Как я уже говорил, используйте обязательно наши рекомендации по рекомендованной площади установки. Это раз. Второе. Когда вы будете смотреть на размеры ниши, обязательно точно соблюдайте ее размеры, чтобы наш топливный блок вошел в эту нишу без каких-либо помех. Если вы вдруг захотите установить топливный блок под телевизором, обязательно учитывайте наши рекомендации. Они представлены на сайте luxfire.ru. И еще небольшой нюанс. В месте установки топливного блока не должно быть никаких систем электропроводки. Более подробные характеристики этого топливного блока, его комплектацию вы можете посмотреть на сайте luxfire.ru. А я вам говорю до свидания, до новых встреч!